мне вот теперь. Бабуль, как зовут тебя? Как имя? Имя твое как? Церковь в Дервале. В Дервале он сект назывался. На нем Тербевка. Как тебя зовут, бабуль? Вот это вот. Да нет, как тебя зовут? Ну скажи, как тебя зовут? У нее. Ладно. У него тенек. Паспорт вот есть здесь? Паспорт есть? Был, Паспорт есть у в тебя? церкви. Скажи мне, паспорт у тебя есть здесь? Вот так вот. Время 4 утра. Нет. Ты будешь всех. Это что ж такое? Это что такое делается? А ты участник, да? Этот пока еще пришел. Бабуль, вы участник? Он пришел туда. Да кто пришел? Вот тут в дверях сидят. Тут в дверях. Я ему предскажу, когда он придет. Что делать-то с тобой? Что делать? Завтра участковому звонить. Я сказала, что у него телька. Ну, бабуль, хоть чуть-чуть соображаешь. Вот, Меня Андрей зовут. Андрей. Вот это дают. Вот послушай, меня зовут Андрей. Я твой сосед сверху. Сосед я твой сверху. Внук Колупаевых Геннадия Петровича и Людмилы Павловны. Как твоя фамилия? Кастун одел на голову, на стул. Скажи мне, как твоя фамилия? Койни. Как фамилия твоя? И свою, как только я это сказал, казну его. И у меня год потеряла и рода не хожу. Рода не хожу. Я ж была до этого, была нормальная, а как только сюда пришла, она там копс вот это шли. О, мама. Ой. Может, тебя положить? Может, на кровать положить тебя? И спать будешь? Да, Спать будешь? Стоит вот. Давай, я тебя отведу на кровать, будешь спать. А? Давай, я тебя отведу, будешь спать. Это твоя. Ну, ты будешь спать. Я говорю. Ты будешь спать? Ну. Я тебя сейчас отведу, пока я здесь, и пойду к себе домой, наверх. Я сосед сверху. Сосед сверху. Вообще, просто мимо сегодня случайно же в обед проходил, и мне просто стало жалко. И я вот сейчас слышу, не могу спать, потому что ты шумишь и в дверь стучишь. Я спустился на этаж ниже. Ну, вот это надо. Чуть-чуть хотя бы соображаешь, чуть-чуть хотя бы. То у меня порода. Да я понимаю, ты соображаешь хоть чуть-чуть. Я у него. Нет, ты чуть-чуть соображаешь хотя бы. Я имею в виду, ты понимаешь, о чем я говорю сейчас? Тебя как зовут? Вот меня Андрей зовут. Как ваше имя, отчество? Ну скажите, пожалуйста. У этого деда. Бабуль, как твое имя, отчество, как? Меня Андрей зовут. Я на него. Да я знаю, как тебя зовут, бабуль? Возьму. Бабуль, как тебя зовут? На Имя него как твое? Сейчас возьму. Имя твое как? Ну вот смотри, я завтра буду звонить участковому. Нашему участковому. Чтобы он пришел и что-то сделал. Потому что за тобой нужен присмотр. Потому что ты одна не справишься. Помрешь ты одна. Где родственники твои? Да нет там никого. Да нет там никого. Вон там нет никого. Деда был. Дед живой? Ну вот я тебе... Скажи, он живой? Позже. Или он помер там? Вот если там... Скажи, в той комнате кто-нибудь есть? Сейчас. Скажи, в той комнате кто-нибудь есть?
В той комнате А кто-нибудь придешь, есть? тогда и придешь. А так как же я к тебе пришел? Он еще, он не разговаривал. Бабуль, в той комнате кто-нибудь есть? В той, в дальней есть кто-нибудь Я комнате? знаю, вот Ну ты это. ходила, смотрела, нет там никого? Ну тогда, значит, Нет, ты ходила или нет? я тебе сказала. Я что тебя спрашиваю, я тебе ходила ты туда или нет? Заикаюсь. Заикаешься? Ну, За чуть-чуть, ней, да. чуть-чуть. Она, Не, а ты? она у этой девахи, детства, где-то вот в церковь. Что делать-то сейчас будем? А сейчас Может, скорую вызовем? глаз отвела, Может, скорую вызовем? класс отвела. Скажи, может, скорую вызовем? Как себе? Вот класс отвела я ему. В какой? Вот ему. Пойдем посмотрим, кто-нибудь Ему. там есть или нет. Вот. Пойдем посмотрим. А от него ему. Ты будешь От вставать? этого, от его, Ты будешь вставать? да. Пойдем посмотрим, есть там кто или нет. Девец будет это вот отойдет. Отойти. Ладно, а есть что покушать? Вот, что, Есть что покушать? вот, и что- Скажи мне, что-нибудь покушать есть? пока не надо. Еще хватит. Что, хватит? Я говорю, есть что покушать? Да, Что есть? да, Что есть? да, Не, а что есть? да. Я понимаю, что есть. Что есть покушать? Сало Да. есть? Ну так вот, вот Картошка есть? нет, а не тут еще. Вот это и не отхода. Картошка есть? Да, отходи. Не, картошка есть покушать? Вот это вот. Я говорю, картошка есть? Сало есть? Я тебя не созреваю с тебя, так что я чего тебе отворачивать. Я говорю, тебе есть что поесть? Он Ты-то вот тоже будешь есть. От кости, вот от кости, он тогда, я бы это сказала. Че, я пошел тогда? Дверь закрыть за собой? Я Ты скажи, как ты перемещаешься сама? Ты ходишь? ничего не потеряла. Ты ходишь сама? Не потеряла. Не, я говорю, ты ходишь А сама? я тебя не очень не потеряла. Ты ходишь сама, скажи мне. Ногами ты ходишь или не ходишь? Вот. Скажите, вы ходите или нет? Что же это было? Что еще от будешь? Я говорю, ходишь ты или не ходишь? Я просто спать пойду тогда. Если все хорошо, я пойду спать. Если будет плохо, стучите в дверь. Где он? Где он? Скажи, где он? Не, а где он? Не, сказали, что у него стояла, он стоял. Вот он сидит. Короче, ладно, бабуль, будет плохо, стучи в дверь. Я спущусь. Да, Все, я пошел. пошел. Ты будешь тут сидеть. Да. Все, тогда спокойной ночи. Я пошел. Я сосед сверху, вот прям тут живу, рядышком. У тебя еще, Я у себя живу, ты у себя живешь. а у меня больше не будет. Ну, больше, дай бог, чтобы не было. Я уже больше не буду. Я живу отдельно, вон там. Да. Все, бабуль, если что, стучи в Вот дверь. стоит, вот, видишь, стоит. Завтра вызовем скорую. Все, я закрываю. Ты Так. сама справишься? Скажи, Да. открой дверь. Ну, Там я уже была закрыта. вот на это надо закрывать. О. А там... Все? Вроде бы да. Но я бы тебе не советовал закрываться. Да. Просто вот так ее... Я сейчас закрою, Да. и пусть так останется. Чтобы не сквозило и Это все. сейчас бежит. Не, я сейчас пойду. Ну вот и все. Ты мне скажи, ты с туалета сама до кровати доберешься? Вот постоит. Дойдешь? Да.
Да, Просто я зашел, ты лежала, сидела здесь, ты не могла сесть на него. хорошо. Все, если что, стучи, я приду. Ага. Все, спокойной ночи. Хорошо. Свет не выключить? А? Свет выключить или не надо? Там нет. Свет, свет. Ой, В туалете выключить или нет? ой, Вот здесь выключить. э, Вот так сделать? Не надо свет, мне не надо. Ага. Вот так пусть будет. Да. Все, я пошел тогда. Ага, давай. Спокойной ночи.